очень счастлив, конечно. Но это одно из наибольших, наверное, достижений за последние годы у Днепра, поэтому мы безумно рады, счастливы, и каждый футболист счастлив, что добились такого результата. Это вообще сложным в этот сезон, претендовала и на первое место, но не удалось в последний момент его выберегти. Какие вот думки еще? Ну, очень хороший сезон действительно провели на очень высоком уровне. Хорошо поработали на протяжении всего сезона на сборах, подготовились. И Лига Европы, я считаю, тоже неплохо выступили. Конечно, смазала игра последняя с Тоттенхэмом. Ну, в принципе, все хорошо. Боролись за чемпионство И до конца. Наверное, не хватило немножко сил в конце последних, наверное, завершающих главных матчах. Но все равно в любом случае одну из поставленных задач мы решили, пробились в квалификацию Лиги Чемпионов, поэтому это уже большой успех, потому что в предыдущие годы Днепр не мог похвастаться таким успехом. Сейчас мы заняли второе место, поэтому всех хочу поздравить, болельщиков Днепропетровца, всех хочу поздравить еще раз со вторым местом понимаю, радостный момент, но все таки, если бы играли, как сегодня, с металлургом, играли бы так с металлистом, с черноморцем, могли бы первое место посисти. Конечно, безусловно, у нас были все шансы, потому что у нас была игра в запасе. Нужно было выходить, еще раз повторюсь, наверное, чего-то где-то не хватило. Сейчас уже сложно говорить, обсуждать, чего не хватило, как не хватило. Где-то силена где-то, наверное, эмоций каких-то. Ну, все было в наших руках, поэтому так сложилось. Слава Богу, на данный момент мы должны радоваться тому, что мы имеем. Что до вашей особистой карьеры, есть какие-то напрацювания? Залишайтесь в Днепре, чи повертайтесь? Ну, это вопросы, наверное, не ко мне, а к моему агенту и к президентам обоих клубов. От меня здесь ничего, по большому счету, вообще не зависит. Будут решать президенты, агенты будут договариваться, звонить. Поэтому тут от меня вы как бы ничего не услышите. На данный момент нету никакой ясности и конкретики. Первое слово было все-таки за вами. Какое было ты Играть в Лизе с Днепром? Я бы хотел остаться в Днепре. Окей, дякую, удачи. Спасибо. Все, не снилось,